У каждого благословения, которого мы желаем, есть условие. Если будешь веровать, увидишь славу Божью. Если в Библии это всегда условие. Второзаконие, 28 глава, мы читаем 1-2 стих. Если мы будем слушать голос Господа и исполнять Его заповеди, мы будем благословенны. При входе, при выходе, житницы, все будет. Враги придут одним путем, 7 путями убегут. Условие, если. Я скажу вам еще одну вещь. Для того, чтобы спастись, нужно условие. И стало тихо. Если вы читаете Библию, вы должны это увидеть. Римлянам 10 глава. Если сердцем веруешь, устами исповедуешь Иисуса Господом, тогда ты спасешься. По крайней мере, я дал вам 3 свидетельства из Библии, что для того, чтобы быть благословенным, есть условия. И я хочу быть благословенным, поэтому я хочу поделиться коротким словом еще об одном условии, чтобы быть благословенным. И я хочу поговорить о верности. Я хочу поговорить о верности. Вы знаете, что такое верность? Одно из определений верности – это постоянство в своих суждениях и действиях. Это постоянство в своих суждениях и действиях. Вы знаете, антоним слова верности – предательство. И что я вижу сегодня? Я вижу, что в этом мире существует огромный дефицит верности. Кто может сказать аминь на это? Но, друзья, можно сказать, Бог с ним, с миром. Что делать с нами? Потому что, к сожалению, дефицит верности присутствует и в церкви. Я хочу открыть 1 Тимофея, 4 глава. И я прочитаю одно место, которое очень сильно меня коснулось не так давно. И вот что я увидел. Вы знаете, что Богу симпатичны верные люди. Вообще слово «вера» и «верность» имеют один корень. Что это мне говорит? Мне говорит, что если я верующий в Бога, то в априори это исключает мне быть неверным. Если я верующий, значит я верный. Вы понимаете? И смотрите, что здесь записано. Первое послание Тимофея, 4 глава. И я прочитаю 10-11 стих. «Ибо мы для того и трудимся, и поношение терпим, что уповаем на Бога живого, который есть Спаситель всех людей, а особенно, Дух Святой выделяет, особенно верных». И 11 стих говорит: «Проповедуй этому и учи». И я послушен Господу, и я вам говорю слово сейчас. Потому что он сказал: проповедуй это и учи. Что Бог желает спасти всех людей. Но в Его приоритете Он смотрит: а где же мои верные? Это говорит о том, что Бог желает излить свое благословение на верных. Кто из вас читал Библию и видишь, как Иисус очень много говорит о верности? Помните эти притчи об этих рабах, которых Он раздал различные таланты или мины? Помните, да? И когда Он по прошествии времени, Он их пришел, и была такая подотчетность, и Он сказал, сколько там кто принес, кто сделал. И еще, помните его, что Он сказал? Добрый. Друзья, я скажу вам, недостаточно быть добрым, хорошим.
нужно быть еще и верным. Потому что добрый и верный раб. В малом ты был верен, над многим тебя поставлю. Аминь. Понимаете, друзья? И верность вообще-то это плод Духа. Галатам, 5 глава, мы читаем о том, что апостол Павел говорит там о делах плоти. И помните, с 22-23 стиха он говорит о плодах Духа. И он говорит о том, что один из плодов Духа, да, помните, плод же Духа – любовь, радость, мир, долготерпение, благость, милосердие. В нашей Библии написано вера, но в оригинале верность. Верность. Кротость, воздержание, на таковых нет закона. Откровение. Какая глава? 19 глава, 11 стих. Одно из имен Господа Иисуса, Он верный и истинный. Это Его тождество, это Его имя, это то, кем Он является. Он верный и Он истинный. И я скажу вам, друзья, есть целое одно из требований для верующих, особенно служителей. А в свете Нового Завета каждый верующий в Иисуса Христа, он священник Богу, он служитель. И вы знаете, есть требование. И знаете, какое требование? Ничего, что я читаю много Библии в церкви. Итак, каждый должен разуметь нас как служителей Христовых и домостроителей тайн Божьих. От домостроителей же требуется, скажите, требуется, чтобы каждый оказался верным. Чтобы каждый оказался верным. Друзья, и так много неверности в мире. Как насчет нас? Мы живем в последние времена. Как насчет наших брачных отношений? Как насчет призвания служить Богу? Как насчет того, что мы обещали Богу? Вы знаете, когда я сочетаю пары в браке, да, мы даем обещание верности. Я не знаю, как люди подходят к этому, но для меня это священнодействие вообще-то. И вы помните, по крайней мере, у нас звучит это так, что мы обещаем друг другу быть верными в богатстве и в бедности, в болезни и в здравии. Вы знаете, хорошо быть верным, когда все хорошо. Хорошо быть верным, когда у тебя деньги, ты говоришь: Господи, я обещаю тебе просто быть верным в даянии, быть верным в десятина, я обещаю быть верным. И тут приходит сокращение. Господи, ты же видишь. Друзья, верность не зависит от обстоятельств. Обстоятельства испытывают нашу верность. Это очень важно, друзья, потому что когда мы говорим, что верность – это плод Духа, Библия говорит, что плод приносится в терпении, другими словами, в тесных обстоятельствах. Плод отличается от дара. Знаете, чем отличается плод от дара? Чем? Дар – это тебе подарок. Кто из вас видел новогоднюю елку? Вы видели, да? Красавица такая стоит, просто вся украшенная, светится. Мы говорим: классно. И она радует глаз. Но елка не трудилась над тем, чтобы быть красивой. Кто-то взял и украсил ее. И она красивая.
Кто-то видел, как рождаются яблоки на яблоне? Ты посадил яблоню, и она на первый год не рождает, на второй не рождает. Ну, дай Бог, на 5-й год. 2-3 яблочка. И ты такой счастливый. Она прошла определенный путь. Солнце, мороз, зайцы, которые грызут кору, всякие черви просто, всякое такое. Она просто, и она родила. Вот чем отличается плод от дара? Плод приносится в терпении. Это определенные обстоятельства, друзья. Это не просто так. Вот поэтому, когда мы проверяемся в верности, никогда хорошо. Мы проверяемся в верности, когда не очень хорошо в нашей жизни. Когда мы испытаны или искушаемы. Я верю, что это тот плод, который Бог желает увидеть со всеми другими плодами Духа Святого, потому что плод Духа – это характер Христа, который есть верный и истинный. И я верю, это то, что Господь желает видеть в нас. И Он говорит, Он ищет. Бог желает спасти всех людей, но особенно верных. Особенно верных. Верность невозможно рассматривать вне завета. Потому что если мы говорим о завете с Богом, это говорит о верности. Кто из вас принимал водное крещение? Вы помните вообще, что вы говорили во время крещения? Кому вы обещали следовать за Господом, сжечь все мосты старой греховной жизни, быть Его учеником и исполнять все, что говорит Господь нам? Вы помните? Уже нет. Такое впечатление, как будто, что-то с нами происходит с течением времени. И потом мы ожидаем благословения от Господа. Мы цитируем места Писания, мы цитируем обещания, а Бог говорит, я хочу верности. Все, что ты обещал, пожалуйста, исполни. И Екклесиаст, он говорит в 5 главе. Помните, что он говорит? Кто помнит, что Екклесиаст говорит в 5 главе? Кто так долго жил? Когда даешь обещание Богу, то немедли исполнить его, потому что Он не благоволит глупым. Что обещал, исполни. Лучше тебе не обещать, нежели обещать и не исполнить. Не позволяй устам твоим вводить в грех плоть твою, и не говори пред ангелом Божьим, это ошибка. Для чего тебе делать, чтобы Бог прогневался на слово твое и разрушил дела рук твоих? А теперь о хорошем. Теперь о хорошем. Галатам 3 глава 9 стих говорит о том, что верующие благословляются с верным Авраамом. Верующие благословляются с верным Авраамом. Притчи 28:20. Верный человек богат благословениями. Верный человек богат благословениями. И давайте мы помолимся сейчас. Господь, я прошу Тебя во имя Иисуса Христа, помоги нам культивировать верность в наших отношениях с Тобой, в наших отношениях с браком, в нашем отношении, в том, что мы обещали Тебе в даяниях, в служении, призвании. Господь, я прошу Тебя, помоги нам культивировать верность.
в наших жизнях, в нашем служении, в нашем браке. Во имя Иисуса Христа. Аминь.